Всем привет из Вьетнама, это курортный город Nha Trang. Меня зовут Илья, а это Тили. Сегодня мы решили показать вам такое интересное блюдо, традиционное, которое готовится во Вьетнаме. Это вьетнамский хот-пот, горячий горшочек. В специальной кастрюльке разогревается бульон, закладываются туда продукты, ингредиенты, провариваются прямо у себя за столом, все это делаешь, готовишь. Туда входят морепродукты, лапша, другие продукты. Вот сейчас мы возьмем, попробуем. Тили очень любит есть, когда наступает зима, холода. Сейчас, конечно, не так холодно, как было в предыдущем году в это же самое время. Бывает и 22 градуса, когда начинаешь уже реально мерзнуть. Но сейчас градусов 26-25, гораздо теплее. Но, тем не менее, блюдо это мы хотим попробовать вот в таком кафе, которое находится прямо у нас около дома. Сейчас многие кафе закрыты на данный момент, а вот это как раз открыто. И вот здесь мы видим, что здесь как раз много людей сидит. Вот такое аутентичное вьетнамское кафе. По краям решетки вместо стен, металлические столы маленькие. Здесь можно заказать маленькую порцию за 85 тысяч донгов. Мы решили взять подороже и посмотреть побольше, потому что небольшую мы раньше ели. Сейчас тем более еще цена больше стала. Ну, раз больше платить, так мы решили тогда уже полноценную порцию заказать за 120 тысяч. И дополнительно еще лапшу. Меню все на вьетнамском языке, если кто-то здесь будет. Вот здесь хот-пот 85, 120, вот эта строчка. Не знаю, если кому-то доведется здесь побывать. Лао это хот-пот как раз. Первые две строчки это тайский. Тай. Ка это рыба, рыбный, большой и маленький. Бо это говядина. И га это курица, вот с курицей. Это с лягушкой. Хот-пот с лягушкой. Лапша бун 10 донгов дополнительно, если брать. Рао это овощи дополнительные. 5000 донгов стоит лапша быстрого приготовления дополнительная. Ну, остальное тут нет смысла перечислять. Ну, напитки здесь, понятно. Даже водка есть. Вот тут рис жареный. Ну и другие штуки тут как бы так не дешево. Остальное лучше, наверное, есть в других местах. Поинтереснее будет. То, что дороже стало, это, конечно, было для нас неожиданностью сейчас. Мы ели здесь год назад уже, так через год вот подорожало. Много людей на самом деле сейчас, очень, реально много. Все больше и больше прибывают, все столы заняты. Сейчас просто праздничные дни, и все везде закрыто. И вот это место работает, поэтому сюда все истекаются покушать хот-пот. Да и хотя бы хоть что-нибудь покушать, потому что выбор небольшой сейчас. Вот нам принесли уже хот-пот вот такой. На самом деле это рыбный соус с чили перцем. И вот эта лапша бун, белая лапша рисовая. Ну и вот сама кастрюлька. Там внизу силиконовая штучка, которая поджигается. Здесь бульон. Да, у них сейчас в этот раз то, что мы заказали, больше. Тут сейчас реально больше ингредиентов. Вот креветок больше, рыба, кальмар. Ну, там все специи, все уже готово внутри. То есть, как обычно это делается, закладываешь, когда сам. Сейчас за нас это сделали, все сразу закинули, чтобы это проварилось прямо на столе. Вот у нас двойная порция лапши и зелень. This is morning glory. This is cabbage. Тили не знает, как вот эта штука называется, вот эти листья. Тоже их подают к супам. И еще здесь бобовые росточки, вот такие вкусные. По вкусу они как свежий зеленый горошек, когда срываешь с куста. Вот сейчас начинает закипать, и мы положим сюда вот эти овощи. Чуть-чуть. Сейчас немножечко это все дело проварится. Зелень лучше сильно не варить, потому что у нее быстро разрушаются витамины при нагревании. I like eating it in the winter. I said already. Резко подул ветер, как при шторме. Люди начали оглядываться тут. Так, зелень. И вот эти бобовые мы закладываем.
А, здесь еще нарезанные банановые листья такие, чуть-чуть. Нарезка такая от банановых листьев. Тоже закладывается в суп постоянно. Maybe I put soy sauce. They have. Go to take. Take myself. Yeah. Ладно, пойдем возьмем соевый соус, бутылочку. И прям поставим к себе на стол ее. Я люблю с соевым соусом есть, поэтому всегда его прошу. Вот здесь у меня уже лапша в мисочке в такой. Сейчас мы добавим сюда бульончик. Что мы положим? Креветочку. Good boy, да? Креветочка, вот обратите внимание, они не чищенные, с кожурой. Вот такая креветка. Их можно есть прямо в панцире. Отрываешь голову, чтобы сильно не заморачиваться. Можно и не чистить. Now start to boil. Не переваренная, хорошая, мягкая креветочка. Можно сразу вытаскивать. Тили попросила не острый бульон. То, что он не острый, вообще не чувствуется. Достаточно острый. Слегка кисленький. Вкусная, Илья. Чем именно вот этот подход примечателен? Что здесь микс из морепродуктов, рыбы. Тили решила еще попросить, чтобы принесли растворимую лапшу еще, чтобы так уж наесться. Всего лишь 5 донгов стоит, примерно как в магазине. Поэтому можно и поесть ее. Chị mua gói mì ở đâu? Так, дополнительно для насыщения. Вместо хлеба. Вот самая обычная, стандартная лапша. I'll leave it there. Do you like eating hot pot? Do you eat it in Russia? In Russia, never try this. Why? Of course, we don't have this kind of dishes. And what kind of fish here? Tuna. You like more expensive, better? You think? Yeah, it will be more seafood inside. Better than cheaper choice. Да, и вот еще кальмарчик здесь. Кальмарчик, правда, не чищенный. Там внутри вот эта пластиночка. Она у них здесь. Почему-то ее они не чистят заранее. Да, и сам кальмар. Look, this not good at all. Кальмаров они вообще не чистят. Внутри там все вот эти внутренности черные. They do not write need to clean that and wash. Вот это, конечно, они зря делают так. Я тут сейчас в бульончике прополоскал, чтобы получше. Мягкий, но у него такой ярко выраженный рыбный вкус. Хот-pot подается не на одного человека, всегда, а как минимум на двоих. Ну, стандартно на двоих, может быть на троих даже, в зависимости от размера кастрюльки. Ну, вот такая большая порция, в принципе, на двоих, даже на троих можно скушать его. Но надо обязательно дополнительно лапши еще взять. This, oh my god, full fat. Да, гораздо лучше, чем за 85. Before we eat, like one shrimp or two. Now how many? 8 креветок я тут насчитал. Прямо острая, продерла меня. Flying. To Ilya. I'm full already. Eat more. He needs it all. He eat less and less. I don't understand why before he was eating. I want more. I want more. Eat so much, but now he do exercise and then don't eat much. Так, я доел свою белую лапшу рисовую. I buy the chili. Hey, spicy. Положим вот эту лапшу быстрого приготовления. Хот-pot едят обязательно с лапшой, видимо, потому что трудно палочками цеплять, если будет рис. Вот такая мисочка. Этот хот-pot включает в себя морепродукты и рыбу, которые очень быстро готовятся. То есть сразу же закладываешь, даже проваривать не надо, но сразу же будет все готовое. А вот я подумал, если заказать из говядины хот-pot, они принесут уже какие-то готовые кусочки или они принесут просто маленькие, которые быстро приготовятся. Скорее всего, будет тоненько нарезано, так, чтобы не надо было долго тоже готовить. Мы никогда не заказывали говядина, курица, только вот морепродукты такие же.
I'm full very much. I like go to eat with Ilya very much. If I eat alone, I don't feel yummy. If I eat with Ilya, I eat more and feel good. До этого мы ходили в ресторан, буфет безлимитный, Зало. Кто не видел это видео, смотрите в правом верхнем углу по подсказочке, переходите на это видео. Там обзор тоже морепродуктов. Ну а кто хочет посмотреть видео, как мы готовим морепродукты, тоже у нас такое было. Мы покупали всего за $5 морепродукты. И так получилось, что на весь стол накрыли всего лишь за $5 именно всяких ракушек. Тоже смотрите в правом верхнем углу по подсказочке видео. Объелись за $5. What Vietnamese around us say about? They said they want to travel to the lab. They plan for travel. They are now season. People have time, holiday, and they want to travel. But only people who have money can travel. People who don't have money will stay home and eat bánh chung. Oh, hot pot. Yeah. Maybe. Ну что, последняя плошечка, сейчас ее доедаем и все. Дохлебываем и у***ываем. Это место называется Hot Pot 58, потому что and I cannot say. Потому что до этого цена была 58 донгов на этот хот-пот. Но сейчас дороже, а название осталось. Вот так вот странно. Ну вот это место, где готовят хот-пот. Я был здесь и всем советую. Подписывайтесь на канал. Не забудьте поставить колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. И смотрите другие рекомендованные видео из описания к этому ролику. И что еще самое приятное, мы заказывали эту порцию за 120 тысяч донгов, а нам посчитали сейчас за 85 всего лишь. И при этом еще не посчитали лапшу быстрого приготовления за 5 донгов. Но там в итоге типа чаевые они там 9,50 взяли, 9500 за обслуживание типа за праздничные дни. Ну и суть такая, что вышло всего 104 тысячи донгов мы заплатили в сумме. Хотя рассчитывали на большее. То есть как бы вообще нормально за такую порцию мы объелись. И это реально больше порция, чем в прошлый раз мы ели. Больше креветок, больше сама порция в кастрюльке. Поэтому все отлично.